Месть и цепь старых неразгаданных преступлений. Послевоенные годы 60-е, 70-е перестройка. Когда не было современных средств слежения и медицинских экспертиз. Когда преступники могли легко запутать следы. Отпечатков пальцев нет, улик нет, человека тоже нет. Когда следователям приходилось рассчитывать то, на себя. Откуда взялось царское золото на выжженной полтавской земле? Охот дела мог решить один единственный вещок. Обычная старая пожелтевшая газета. Военный билет, татуировка. Расследование самых громких уголовных дел. Справді голод не тітка, це просто катастрофа. Я пишка толста. Як правильно їсти, аби не переїдати? Жу 33 рази, щоб їжу можна було пити, на які обвивчі дієти вас можуть посадити маркетологи. Ми живемо в епоху нарцисізму. бачимо на подіумі. Ми бачимо дуже худеньку, нам це ну насаждається. Як зупинити відчуття голоду? Зв'язний український ведущий Андрій Біднюков. Банда злочинців нещадно розправляється з.